здорово, вот закупили с, с Владиком Такие у нас хорошие продукты Попробуем Сначала попробуем Покажи а, швяпсик это, это типа апельсинчик Короче, погнали, сейчас попробуем десерт Яблоко банан и с каким-то сыром Откроем Сначала подухать Пахнет такой же Какой-то чуть-чуть глинящий ну, какой-то кредит, ну, ставим из 10 дней, ну, пятерочка. Дальше груша и еще черный слив. В общем, мы щедрые курицы. Пробуем, пробуем. Ну, сейчас посмотрите что у Типа, сожжен, типа, чуть-чуть. Что у нас С мандарином. Я такого вообще не бачу. Как его открыть? Давай многообещающий звук. Могу его открыть. Короче, за кадром не открыли швепс. Нюхай. Пахнет? Пахнет фантой. Тупо фанта. А, я вроде бы это не поставил оценку. Э, вроде ну это семерка. семерка. Короче швебс. Ну, короче, он дает фанты, но еще такой козырь типа. Давай, покажем наши тарелки. Короче, берем сейчас чипсы с... со смоком, сметаной, и сибурь. Давай. Ну, короче, это восьмерка. Все, да. Чипсы? Не знаю. Ну, короче, ну. Я, как сказала моя бабушка, отдал к Ну, короче, отдает сметанной зеленью. Ну, чисто как сметанная зелень. Ну, я поставлю. Я поставлю, наверное, ну, восьмерка, типа, нормально. Меняемся. Все, теперь Влад будет оценивать все продукты. Ну, коротше, фурешки. Ну, давай почнемо з цього соцперешки, щоб у нас. Щоб... Грушу чорнослив. Чорнослив не дуже люблю, але грушу прям можні. Ну, в принципі, в принципі, таке можна їсти, я вважаю, добре. Ну, 7-7 балів. А самая бочица есть. Моя бабушка мне удалила. У тебя пирожка? У нас яблоко было с сыром. С сыром. Давайте. Ой, ой, ой. Сейчас Миш пятерочку, это шестерочку. ты чуть-чуть кринж, да? Ну, да. чуть-чуть кринж. Зали, да. Ну, что я психосила, давай. О. О -о. О. Типа чиназос. А ну-ка. Да, ты прав, я панда. Просто панда. Чипсики, oh. чипсики, чипсики. Фанты я люблю, так что висим метров половиной. А чипсики. За кадром как бы можно бульк сделать. Боже, а меба то Че mm. а, надо э, Ну и все, попрыцы, кстати, крабовый люкс. Че? А это okay. не крабовый, стоп. Что сказал? Все сметана, это цибуля. Да, так, да. Вот это мой, он и зелень. Чисто, да. Ну, короче, скики ставишь. Ну, я с металом зале не беру, Девятку. Ну, от зама у нас вся заканчивается. Всем спасибо. Пока.